Мне интересно спросить у тех же кандидатов в президенты Российской Федерации, что лично вы сделали для России, чтобы критиковать нынешнюю власть. Это напрямую касается той же Ксении Собчак, Навального. Вот. Я уж не говорю про этого кандидата из КПРФ, в котором тоже все неясно. Раскрученный тип, самореклама. На первый взгляд люди все довольны. А в Ютубе сейчас люди, которые на него работали, на этого кандидата из КПРФ, оказывается, не все так однозначно. Прежде чем критиковать кого-либо, ребята, вы сперва посмотрите, что реально Путин сделал в нашей стране после развала, после Горбачева и Ельцина. Да, трудно что-то либо сделать после тщательных, скажем так, издевательств над страной. Но он смог поднять Россию. Да, он смог. Да, какие-то заводы строятся, что-то производится. Хотелось бы быстро, но быстро не получается. Быстро только получается ломать. А что вы хотите, друзья, если в разных регионах те же губернаторы за спиной президента делают свои делишки? Их никто не критикует, но ссылаются на президента. Но при этом, давайте согласимся, что все равно при Путине полностью, конечно, не хочу сказать, что было восстановлено производство, но Россия стала производить мясо птицы, скота, свинины, сталь, машины. То есть можем перечислять. Но, друзья мои, я еще раз хочу сказать, критиковать власть нужно и можно, но прежде чем критиковать, друзья, вы подумайте, задумайтесь сами. Вы-то что сделали, господа претенденты на президентские кресла? Что вы-то в жизни сделали для России? Тем более тот же Навальный был вице-губернатором Кировской области. Что он сделал хорошего, чтобы о нем помнили? Да ничего, одни скандалы. И непонятные исчезновения людей и так далее. То есть много вопросов осталось. Та же Собчак, что она сделала для России? Скандалы, обсирала людей. Ребята, сейчас принижает роль Путина. Я бы сказал, что нельзя этого делать. Все, что сделал Путин, это действительно толчок в развитии страны. Да, есть проблемы, как в быту и так далее, но это не катастрофично, все решаемо. А что вы хотите? Чтобы мы пошли по пути Украины, где там все развалилось, и там, где люди действительно сейчас без работы сидят и платят сумасшедшие деньги. Выбор за нами, друзья. Людей нужно оценивать по делам их, а не по словам, как говорит красноречиво тот же Навальный или Собчак. По делам их. Если дела их пустые, значит они ничего из себя не значат. Я желаю всем мудрости. Храни вас Бог.